Храповицкий мост находится в месте слияния реки Мойки с Адмиралтейским и Новоадмиралтейским каналами. Исторический цвет окраски – желтый. Новоадмиралтейский канал соединяет Мойку с Невой и является естественной границей Адмиралтейских верфей. Дворец графа Бобринского, внебрачного сына Екатерины II от Григория Орлова. В здешнем салоне бывал Пушкин. Ныне это факультет свободных искусств и наук Петербургского университета. С другой стороны усадьбы сад, именовавшийся в обиходе Собачьим. Сейчас вход закрыт. Особняк архитектора Шреттера построен в 1891 году. В доме был водопровод. Все-таки в семье росло 8 детей. Некий любитель городских панорам устроил себе жилье на чердаке. Так выглядит набережная Мойки. Остров Новая Голландия становится популярным местом отдыха. Изначально его территория использовалась для нужд корабелов. Затем здесь организовали тюрьму. На переднем плане бывший дом коменданта. Долгое время Новую Голландию занимали военные. В постсоветское время на острове случился сильный пожар, после чего он стоял заброшенным. Уже несколько лет в Новой Голландии создают пространство для отдыха. Часть комплекса пока на ремонте, но хорошо расслабиться можно здесь уже сегодня. Здания бывшего географического института ныне принадлежат Институту океанологии. Территория Адмиралтейских верфей. Напротив расположен дворец великого князя Алексея Александровича, возглавлявшего морское ведомство. Высокородный руководитель мог из окна особняка лично контролировать, как трудятся его подчиненные. Сейчас во дворце расположен Дом музыки. Одна из его сторон выходит в Алексеевский сад. У сооружения есть и своя башня. Скульптор завершает работу. Основные части тела уже на месте.
Осталось прикрепить голову. Бывший особняк Козленинова стал детским домом. Среди жильцов здания с двумя симметричными башнями были режиссер Всеволод Мейерхольд и знаменитый певец Павел Андреев. Похоже, что бригаде, проводившей капитальный ремонт дома, не хватило кирпичей. Здание для хранения декораций вступило в строй в 1901 году и всю жизнь не меняло своего профиля. В настоящее время оно является частью концертного зала Мариинского театра.